Надя, что там с дверью, блядь? Надя. Надя. Пошел ты нахуй! Чего? Нахуй твоя жопа хороша. Пизда, запалила все Бирюлево, блядь. Иди дверь открывай, к тебе пришли. Пошел ты нахуй! Кусай захуй. Хуй в рот не хочешь? Иди своим хуем, попробуй выбить дверь. Надя, дверь-то у тебя на месте. Чего ты? Я сказала, идите, посмотрите мою дверь! Не кричи, я к тебе рвалась, я открыть не могла дверь, она закрыта. Я сказала, идите, посмотрите, как мне поставили за 22 тысячи! Ну, и она стоит на месте, и нормально. А нахуй она мне обосралась, я жрать хочу! Я выйти не могу! Ты что кричишь-то? Можно, а то что-то я плохо слышу. И когда тебе ее поставили, эту дверь-то? Сейчас, что ли? 2 года назад, блядь! Ты что кричишь-то? А что делать? Не ори! Надя, что случилось у тебя? Ты мне можешь ответить? Блядь, что, совсем ебанутая? Надюш, мы с тобой как вместе дверь. работали много лет. Фу, чего ты? Ты что кричишь? Фу, Да не открой трожьте вы дверь-то. ее, Господи. И что ты ее только провоцировал? Я не провоцирую, я хочу с нею... Ну, что ты делаешь? Сейчас по голове тебе чуть-чуть Не попадет. надо, по голове. Не надо, не надо, у нее дочь еще есть. Ну, не Зачем? провоцируй ее. Как бы нас бы не прибило сейчас этих всех. А вы что снимаете? Вам что так интересно, вы снимаете? Ну, покажет в последних новостях. Ну и что, Вы можете меня понять? У Надюша! меня обрезанная дверь! Надя, закрой окно, чтобы они тебя не снимали. Закрой. Закрой окно, чтобы они тебя не снимали. Им это нравится снимать. Им нравится. Потом яйца отрежу! Отойди, не трожь, не разговаривайте с ней. Господи. Я с ней много лет работал. Почему я не имею права с ней разговаривать? Она пьяная, Ну и значит, что? Пьяная она, пьяная. Она сейчас на зло еще будет Не делать. будет она делать. Надя, закрой. Ну-ка иди сюда! Надюш, закрой дверь. Иди сюда. Я иду. Ты закрой дверь. Хоть один пидор! Надя, видишь, они тебя Давай, снимают. блядь, дыхну на тебя! Надя, закрой, они снимают. Блять! А! Они снимают тебя, закрой. Закрой и не выглядывай. Вот, правильно сделаешь, закрой, не снимают, чтобы они тебя. Им это интересно, они снимают прям, им прям это интересно. Анализ мочи, хочешь Им взять? закрывай, им доставляет это удовольствие. Снимать это Пойди, все. толстяк, я... Ой, бля, нахуй отсюда. Закрывай, закрой окно. Им это нравится, что они снимают. Как будто бы они не могут быть в такой ситуации. Вон 7-2. Сгорели 3 человека. Таких ситуаций вот. Завтра ты можешь быть в такой ситуации. Ты снимаешь сейчас ее. А! Чего а-то? У ней граната! Вроде снимались. Закрывай окно, закрывай, Надя.